technique. They also have comparative auscultation. То же самое. Вот те же линии, которые я показала при перкуссии, они идут при аускультации. Посмотрите. Раз, два. Причем я не меняю направление, строго делаю. Иду. Раз, два. Раз, два. First and second intercostal area. Все. Дальше нельзя. Там hard. То есть first, second. Дальше пошла только по mid-claviculis. Да, видите, я до куда дошла? До шестого ребра. Все, на этом закончила. Дальше у нас с вами идет med-accelerus. Med-accelerus. Пациента тоже прошу руки поднять. Видите, как я делаю? Трижды, 3 раза. Все. Ma'am, this 3 times at one 3 point. times. At one point. One point, one side, the same point in other side. Down. You going Down, down. down. You're going Down, one, Nation. 2. Then niche. 1, Nation. 2. 1, 2. Comparative auscultation. Comparative. А вы что делаете? Вот так, вот так. Так нельзя делать. Only on one point we have to do. 1 point, one side. One rib, One one you rib. check One which rib side. down. Здесь и потом там. Да, и такое же, да, One видите? rib down, one rib. One rib, yes. А, One, one rib, one point, one side. The same point, another side. The same point, absolutely the same point, because we comparative. We use comparative auscultation. Нельзя вот так. Это неправильно. То есть comparative auscultation. Ребята, а без этого как вы будете дальше, если вы этого не знаете? Как будете работать? Как можно работать? Объясните мне. Ну, поэтому, еще раз, понятно? Да. Раз, два. Раз, उधर ही Два. same point है. раз, два. Вместе повторяемся. Same point. Same point. Absolutely the same point. Дальше. Same point. Same point. Дальше мы пошли posterior. Значит, у нас была anterior, axillaris, mid-axillaris and posterior. Значит, тоже с надосных начинаем. Ставлю фонендоскоп. Раз. С этой же стороны начинаю. Не с этой. С этой. Правильно? Все мы начинаем аккуратно. Справа налево. Правильно говоришь. Раз. Два. Пошли. Раз. Раз. Два. Видите, у меня точки строго симметричны. Interscapular area 3 times. Interscapular area 3 times. Interscapular. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Дальше у нас паравертебрал то же самое. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Mid-clavicle. Понятно? Да. Все понятно? Да. Всем? Да. То есть сложностей никаких. Вот чего я сегодня требовала. Чего я только не увидела сегодня, так вам скажу. Так, это отдала. Теперь у нас остается чего с вами? Hard. Hard.